Меня зовут Филанчук Дарья, мне 8 лет. Я сегодня исполняла песню «It's all so quiet». Мне говорилось о любви. Я пела ее с Мишкой, и в этой песне я показывала то, что Мишка мой самый-самый близкий друг. И я его очень сильно люблю, мы с ним прошли огромный путь. Он участвовал со мной в многих концертах, мероприятиях. Мы много побеждали. why yeah. mm -hmm. it's. Wasn't good enough today. Я танцую, я рисую, я играю на фортепиано, я занимаюсь английским языком. Я Николай Анкамила, мне 5 лет, я сегодня участвую на конкурсе. Ей 6 лет. Аделина. Очень она хорошая. Дружим один год мы. А, она приходит ко мне в гости. Я к ней в гости. Мы, мы играем в куклы. Yeah! Я представляла Зарапад. Моя песня о девочке, которая устала и не хочет делать уроки. Я люблю танцевать, петь и рисовать. Музыкой. Я пою песню «Мальчик-хулиганчик». Все ко всему шьет моя любовь бабушка Лена. начинались с одной нотки. Одна нота у нас длилась 45 минут, да, Вероника? А сейчас Вероника берет активное участие во многих конкурсах Херсонской области, но мы не хотим останавливаться только на Херсонской области, хотим и дальше продвигаться. Да, ну есть над чем работать, есть куда стремиться и к чему стремиться. Было бы только желание ребенка, но не только ребенка, но и родителей, конечно же.